собирают шишки. Ла-ла-ла-ла. Вместе песенки поют и читают книжки. Ла-ла-ла-ла. Сочиняют мастеря эти шалунишки. Ла-ла-ла-ла. Вместе радуют ребят мишки, мими-мишки. Мишки, мими-мишки. Плохой Валя. На этот раз Ваша взяла. Но мы еще обязательно встретимся. Продолжение следует. Давайте поиграем в погоню. Теперь я тот крутой полицейский. А я твоя умная напарница. А я тогда, получается, буду плохим? Ты плохим? Почему вы смеетесь? Ты слишком хороший. Да, у тебя не получится быть плохим. Но разрешите мне хотя бы попробовать. Мне так хочется черную маску и плащ. Ладно, хочешь быть плохим? Мы тебя научим. Спасибо вам большое. Вот тебе первое задание. Перестань быть вежливым. Я плохой. Я очень плохой. Я очень плохой и невежливый. Не забудь, Валя, ни с кем не здоровайся, а лучше даже спиной повернись. Привет, Валя! Привет, дочка. Ой. Валя, Валя. Хе, я же говорил. Простите, пожалуйста, как-то само вырвалось. Как ты собираешься быть плохим, если ты такой вежливый? Даже не знаю, но я постараюсь. Ладно, вот тебе второй шанс. Никому не помогай. Научись говорить «нет». Я плохой. Я очень-очень плохой. Я плохой. Я очень-очень плохой. О, Валя, привет! Я плохой. А мы тут с Цыпой грядки копаем. Копаете? Может, вам нужна помощь? Спасибо, Валя! Ты такой хороший! Я? Нет, я плохой! Я очень плохой! Плохой? Да ты шутишь! Только никому не говори! Нам тоже пора играть без тебя. Мне так хотелось поиграть с вами. Может, дадите мне последнюю попытку, а? Ну, если только последнюю. Сломай что-нибудь. Да, нарочно сломай. Если не справишься, играть не приходи. Здравствуй, Иннокентий. Привет, Валя! Проходи. Только я немного занят. Кеша, а у тебя нет чего-нибудь ненужного? Или сломанного? Ты что, Валя? У меня не бывает такого. Понятно. Сломалась? Ерунда, просто разрядилась. А, Кеша, а можешь одолжить мне напоминалку? Конечно, только нужно ее зарядить. Спасибо, но мне как раз нужна разряженная. Ну, хорошо. Ну вот, готово. Не работает. Молодец, Валя, теперь ты можешь быть плохим. Прием, прием! Начинаем погоню! Ты чего стоишь, Валя? Убегай! Убегать? Конечно! Ты же сломал напоминалку!
Извините, но я ее не ломал. Она сама разрядилась. И вообще, мне что-то не нравится быть плохим. И как же теперь играть? А давайте поменяемся. Ну ладно, пусть Валя будет полицейским. Спасибо, я буду хорошим полицейским. Уж в этом мы не сомневаемся.